Ты на какую рыбу-то рассчитываешь? Крупный, конечно. На карпа? Да мне без разницы. Что-то подъехать хочешь, да? Нет, это рысь. Сколько бутербродов, помнишь?
Вот видишь, ты двумя уже свободно. У тебя что, не клюет? Не хочет. Какие-то нам, какие-то барсику. Правильно? Не, что поймали, это барс. Не, крупных-то я маме А скажу, что отпустили? Пусть растут. Не, самых маленьких я отпускал. Самых-самых такие малюсенькие. Средненькие барсику, а больших я маме скажу, чтобы на уху сделала. Потому что сейчас позволяет улов, правильно? Только чтобы воды она мало, чтобы навар был. А то и аромата нет. Это когда до 10 штучек ловил, тогда барсикус. Не, ну тут-то, конечно, и барсику уже хватит. На подъем, бать, видел? Ой, Только все на подъем. Это барсик. на подъем, на подъем. Всегда делай только на подъем.
Че, бать, клюет? Удочку проверьте, как там. Здесь тоже есть. Андрюша, тебе термос дать чай попить? Давай. Ну, чтоб я уже в рюкзак положил. Ты про болтики не забудь потом. У меня дома другие. Вам сильно холодный, нет? Да нет, чуть-чуть теплый. О, видишь, как раз. Мастер-класс. Вываживаем. Вот так вот. Это еще другая. Удочки еще. Сам снялся. Вот такой вот сегодня улов. Сейчас будем считать, сколько. Вот
Это для кота и для нас. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 37 штук. Вот. Ну нормально, нам на уху и Барсику. Кот не должен голодовать, да?